Счастливое деревенское детство, трудные годы войны, а потом работа учителем на благо родного города. Несмотря на преклонный возраст, Мария Кочуева сама проводит экскурсию по выставке и рассказывает о главных вехах своей жизни. Женщина родилась и выросла в Костерево. Самые светлые воспоминания у Марии Афанасьевны о детстве. Были счастливые, улица была наш дом. И вот однажды выпал дождь, и вот бабка и говорит, не наша, а другая, Аксинья: ну что вы так бегаете? А вы вот встаньте в лужу и потопайте. Вот мы до того дотопались, родители с поля приехали, а не знают, чего делать. Кормить скотину, готовить ужин или нас отмывать. Школу Мария Афанасьевна закончила в 1941 году. 21 июня класс, который почти полностью состоял из девчонок, отмечал выпускной. Директор пригласил на танцы солдат. Молодежь веселилась до рассвета, а утром все узнали, что на родину напали фашисты. Только легли спать, в 12 часов голос Левитана. Загудели гудки комбината, часто-часто. Колокол зазвонил быстро, часто. Все, конечно, к комбинату. А там уже висел рупор, и Левитан объявил войну. Во время войны Мария работала на заводе, готовила для солдат на полевой кухне, шила обмундирование, а потом закончила педагогические курсы и учила детей вместо педагогов, которых забрали на фронт. А после войны продолжила образование в педагогическом институте и получила профессию учителя географии. 35 лет она работала в местной школе, а кроме того вела кружки и основала городской краеведческий музей, которым руководила долгое время. Были, конечно, трудности, были сложности в собирании материала, но справились, и этим нам помогла сама именинница. С юбилеем Марию Кочуеву поздравила глава города Костерева Марина Климова. Она отметила, для местных жителей Мария Афанасьевна – хранитель истории их малой родины. Ее вклад в эту работу трудно переоценить. Мария Афанасьевна, вы у нас на самом деле живая легенда. И многие-многие поколения помнят, знают вас как учителя, да, географии, как краеведа, туриста. Стояли у истоков открытия краеведения, музея краеведения города Костерева, да, и музея Левитана. Сейчас Мария Кочуева работает над воспоминаниями о своей жизни. Она много знает об истории бывшего градообразующего предприятия Костерева – комбината имени Коминтерна. Местные власти при помощи волонтеров планируют напечатать воспоминания. А если удастся найти спонсоров – издать книгу. Такой труд будет полезен всем, кто интересуется историей Владимирского края. Татьяна Гордеева и Дмитрий Манапов.